Здравствуйте, друзья! Вы на канале «Деревенская жизнь городского пенсионера». И сегодня у нас разговор пойдет об очередном пациенте, вот таком тонометре. Ниссей, что ли, называется, модель DS500. Значит, хозяйка жалуется, что он то включается, то не включается. Ну вот сейчас будем разбираться. Так, первым делом проверим блок питания. Значит, у меня есть приборчик. Ну, 9, ну то есть обратно, то есть плюс на наружном контакте. На холостую почти 9, 10 вольт. Так, значит, а здесь у нас пум-пум-пум-пум-пум. 4 батарейки по 1,5. Ну, под нагрузкой-то, наверное, будет нормально. Ну, питание есть. Так. Ага. Ну вот он сейчас включился. Вот. Но вообще, как бы жалобы на то, что он... Вот, видите? Все, вот пропало питание. То есть я подозреваю, что проблема вот в этом разъемчике. Значит, вот надо нам его разобрать и посмотреть, что у нас там внутрях творится. Что у нас там внутри? Так. Тут два болтика, я так понимаю. Сейчас мы это дело вскроем и посмотрим. Так. Ну что, не так-то просто, да? Хочешь сказать? Так. Сейчас скальпелечек принесу. Так. Наверное, защелочки. Угу. Есть такое дело. Так. Так. Ага. Так. Как-то не хочет. Вот оно тут. Ларчик просто открывался где-то. Ты, говорит, товарищ, защелочку-то, говорит, откинь. Так. Угу. Ну, на самом деле
получается, что проблема-то что? Просто вот в этом гнезде само по себе гнездо расхлябалось, что ли? Получается, что так. Так, попробуем. Так, поближе. Поближе. Так. Да, в принципе, пружинка тут достаточно такая. Интересно, ну-ка. Померяем сейчас. Тут есть. Ну, конечно, здесь вот отверстие явно не соответствует стержню. Так, чтобы нам тут приколхозить? Немножко попробовать сюда напаять. Так, где мой паяльничек? Паяльничек. Включим мы паяльничек. Так. Пользуюсь вот таким вот супер флюс. Ну, не знаю, насколько он супер. Для пайки алюминиевых проводов, медных, с алюминиевыми и всех остальных металлов. То есть для пайки алюминия называется. Мне очень нравится. Флюсик. Вот. Пользовался таким, ну, уже много-много лет. Вот. Вот так вот нанесем сюда немножко. И сюда припойчика чуть-чуть плюшечку сделаем. Увеличим диаметр ножки, чтобы у нас вот это дело не болталось. Ну, может быть, это поможет. Так, есть такая вот канифолька. Ну, канифолька я, в принципе, пользуюсь только для того, чтобы убедиться, что у нас паяльник нагрелся. Но паяльник у нас еще не нагрелся. Так, поэтому ждем. Сейчас паяльник нагреется. Так, ну а пока тут посмотрим. Ну тут, в принципе, еще тут особо ничего. Провода вроде все целые. Визуально это на двигатель. Это тут контроллер. Давление отслеживает. Вот. Отъюстировано все. Вот, экранчик.
тут, в принципе, провода. Вроде как все живое. Все живое. Тем более я вставал сюда. Нету здесь. Нету здесь. Да, получается плюс у нас общий, а минус. Или вот это непонятно. Хотя от батарейки плюс идет вот это вот плюс батарейки. То есть получается минус тогда вот это. Другая полярность. То есть плюс питание идет на одну ногу, от батареи питание идет на другую ногу. В принципе, резонно. Так. Ну так, тут вроде все сухенько. Особых каких-то проблем я тут не вижу. Это, в принципе, фигня. Вот это вот. Что ж ты так долго греешься-то? О, нагрелся. Так. Так, ну вот немножко, не знаю, видно вам, не видно. Немножко плюшечку мы увеличили за счет сопли. Ай, такой горячо. Горячо. Вот. О. Вот. Уже плотненько. И вот он. Так, нет, вот все равно отскочил, да? Отскочил. Так. Хотя, может, надо рукавчиком. Так, сейчас мы рукавчик подцепим. Так. Ну что-то. Так. Потом вроде качает. Так, сейчас мы немножко еще, наверное, чуть-чуть. Еще чуть-чуть попробую сейчас подвесить. И все. Так, опля. Во. Вот плотненько. Так, сейчас все собираем на место и проверяем. Так, резиночку эту нужно ставить на место вот сюда. Здесь должно стоять. Так. Так. Разъемчик один на место.
Так, второй. Это у нас воздух. Ну что ты. Так, тоже хорошо. Так, защелкиваем. Так, ну сейчас заодно и проверим работоспособность. Так. Так. Подключили. Питание. Стартуем. Ну, 136 на 94. Что-то высоковато. Надо таблеточки выпить. Ну, сейчас не обо мне речь, а о том, что подлечили мы аппарат. Вот таким нехитрым способом. Поэтому, друзья, не бойтесь, смотрите. Много чего можно сделать. Глаза боятся, руки делают. Главное, не спеша, аккуратно. И все. Сейчас закручиваем. Ну, еще разок. Вот оно не так уже болтается. Работает. Это главное. Ну все. На этом всем удачи. Всем пока.